Распутье, раздорожье, перекресток. Перекресток– это место, где две или более дороги пересекаются друг с другом, образуя крест. Думали ли вы когда-нибудь, пересекая середку перекрестка, о сакральном смысле своего действия? Сегодня мы с вами поговорим о магии перекрестка. Как к перекресткам относятся в различных культурах? Какие приметы связаны с перекрестком? Почему на перекрестках колдуны оставляют откуп? Все ли перекрестки вообще используются в магии? В некоторых культурах перекрестки считаются магическими местами, где наш мир пересекается с миром духов. Здесь пересекаются не только дороги, но и границы между мирами. Это место, где пересекаются силы, пути и судьбы. С древних времен перекресток считался одним из самых загадочных мест. В Древней Греции тумбы фаллической формы в честь бога Гермеса были установлены на перекрестке. Они были четырехгранными столпами, которые увенчивались головой бога Гермеса. На передней стороне таких столбов обычно изображался эрегированный фаллос, символизирующий плодородие, силу, удачу и защиту. Греки верили, что эти столбы являются под покровительством бога Гермеса, бога дорог, путешественников, торговли и вестника богов. Они должны были защищать путников и приносить благополучие. В Древней Греции перекрестки были связаны с богиней Гекатой, покровительницей магии, ночи и дорог. Геката – мать трехликая. Луна имеет 3 цикла: новолуние, полнолуние и убывающая луна. Перекресток Гекаты – это портал в 3 стороны, 3 измерения. В античных источниках упоминается обычай оставлять ей пищу на перекрестках, ужин Гекаты, особенно в новолуние. Римляне почитали духов-покровителей дорог и перекрестков. В их честь проводились общественные праздники, приносились дары и украшались небольшие святилища у дорог. В Древнем Риме почитали Меркурия, римского аналога Гермеса, как покровителя перекрестка, торговли, путешественников, посланника богов. На развилках дорог и на дорогах устанавливали его изображения и небольшие святилища. Обращение к Меркурию в таких местах воспринималось как просьба о правильном выборе пути, удачи в делах и благосклонности богов во время путешествий. В позднем скандинавском фольклоре считалось, что ночью на перекрестках могут появляться духи умерших, тролли, скрытый народ, хульду-фолк, другие сверхъестественные существа. Иногда путники останавливались ненадолго, чтобы мысленно попросить удачного пути или оставить небольшой символический дар природе. В Индии бог Бхайрава, как одно из грозных проявлений бога Шивы, призывался, чтобы охранять перекрестки на окраине деревни. Считалось, что он охраняет жителей от злых духов и несчастий. Каменные колонны, фаллосы и статуи возвеличивали бдительного Бхайраву как хранителя границ, покровителя путников. На Яве перекрестки всегда считались местами, где могут находиться духи. В народных поверьях ночью на перекрестках старались не шуметь и вести себя уважительно. Там говорили о духах-покровителях дорог. На Бали, где преобладает балийский индуизм, перекрестки считались местами перехода между мирами людей и духов. Возле домов и дорог регулярно оставляли небольшие подношения, корзиночки с цветами, рисом, благовониями. Их оставляли на перекрестках, чтобы выразить уважение духам и сохранить гармонию. До ислама многие арабские племена верили в духов пустыни и в джиннов. Они считали, что безлюдные места, развалины, некоторые дороги могли быть местами обитания джиннов. После распространения ислама магические практики стали осуждаться, а вместо них закрепились молитвы о защите во время путешествий.
На развилках дорог у турков иногда оставляли также символические дары духам дороги, чтобы путь был безопасным. Арабы всегда говорили о джиннах в опасных безлюдных местах, а турки и монголы уделяли больше внимания духам дорог, перевалов, священных мест. В Африке почти каждое племя имеет свою собственную версию бога перекрестков, того духа, который открывает путь, охраняет перекресток и учит мудрости. Одним из самых известных является Эшу, Элегба, в традиции народа Йоруба хранитель дорог, перекрестков и посредник между людьми и богами. В африканской магии вообще и в магии вуду само слово вуду означает дух. Нужно сначала открыть перекрестки, то есть открыть порталы к богам. Для этого практикующие вуду просят открыть перекрестки бога Элегуа, или его еще называют Легва, потому что только через него боги могут услышать просьбу. Инки считали священными также не только горы, источники, пещеры, но и сами дороги. На развилках дорог также они оставляли небольшие подношения духам местности перед дальним путешествием. Они верили, что эти духи могут защищать или наказывать людей. Майя представляли собой мир как четыре стороны света с центром посредине. Перекрестки и пересечения дорог могли символизировать у них устройство Вселенной. Славянский бог Велес, владетель магии и мудрости, также называется властителем перекрестков. На Руси и в других православных землях перекрестки с древних времен считались недобрыми местами, связанными с неизвестностью и повышенной духовной опасностью. Считалось, что именно здесь могли встретиться нечистые силы, то есть здесь, на перекрестках, на развилках дорог, царит нечистый. Поэтому на развилках дорог нередко устанавливали православные кресты, поклонные кресты или небольшие часовни. Люди верили, что освященные символы веры защищают путников, освещают дорогу и препятствуют воздействию злых сил. Такие кресты также служили местом для молитвы перед дальнейшей дорогой и напоминанием о Божьем покровительстве. Люди верили, что именно здесь, на перекрестке, встречаются разные потоки энергии, а граница между миром людей и миром духов становится тоньше. Перекресток выступает местом соединения миров, местом, где встречается мир реальный и мир чудес, местом, где может измениться судьба. Перекресток – это место выбора и место, где друг другу противостоят противоположности. С одной стороны свет, с другой – тьма. Любое действие, совершенное на пересечении дорог, обладает особой силой. Поэтому перекрестки использовали в обрядах очищения, защиты, гадания и обращения к духовным силам. Широко известно народное гадание на Ростане. Незамужние девицы в особые дни года бегали сюда гадать на жениха. Откуда раздастся шум подъезжающей упряжки, оттуда и приедет жених. Также кидали башмачок, разместившись на перекрестке. Считалось, что если кинуть башмачок, раскрутившись на перекрестке, куда он упадет подошвой, в той стороне жених живет или оттуда придут сватать. Или у первого встречного на этой дороге узнают имя, и так будут звать суженого. Невеста выбрасывала на перекресток дорог репчатый лук, взятый в доме родителей, надеясь, что вместе с ним она выбрасывает все слезы, выплаканные перед свадьбой. Перекресток воспринимается не только как некая граница между мирами, но и как заграница в иной мир. Рассказывают, что во время войны, когда люди видели кровавую луну, перед катастрофами, катаклизмами, перед страшными вещами, у людей было огромное количество примет страхов и предчувствий, также снов. Описывают, что видели на перекрестках голую женщину, которая просила милостыню, с длинными волосами, босиком, абсолютно голая.
Люди просто опешили, они оторопели, когда увидели ее голую, эту красавицу, которая ходила и просила есть, и она потом куда-то исчезла, ее не могли найти. Ведуньи сказали, что будет война и будет голод, и что это пришла смерть. Она ходила и говорила, что скоро будет голод и война. Она выглядела очень красиво. Перекресток– это портал, соединяющий стороны мира. Это врата в мир духов, потусторонний мир. Это пространство особой силы, где легче обратиться к духам, поставить подношение или завершить магический обряд. Считается, что пересечение дорог рассеивает негативную энергию и не позволяет ей вернуться к человеку. Это место настолько насыщено энергетически, что если вы станете на перекрестке прямо на его середине и, поворачиваясь по всем 4 сторонам, будете громко кричать имя любимого человека, через короткое время он объявится без никаких ритуалов. Здесь не нужны никакие ритуалы, чтобы вас услышали. Здесь скопление духов. Это ворота, портал. Считается, что если пройти через 3 перекрестка подряд и на каждом загадать одно и то же желание, то оно обязательно сбудется. Если вы хотите, чтобы какое-то дело наладилось, встаньте посредине перекрестка и говорите: юг, запад, север, восток. Все исполнится в свой срок. Помогите мне. И говорите, что вы хотите, и идите. И это обязательно получится. Этому перекрестку принесите откуп. 4 монеты киньте через левое плечо и идите домой. В этот день через этот перекресток ходить уже нельзя. Не все перекрестки используются в магии. Не каждый перекресток считается активным или сильным. Чаще всего для перекида чего-то, чтобы забрали, взяли на себя, используется пеший перекресток. Лучше, если дорога на этом перекрестке будет земляная, а не асфальтирована. Всегда, но желательно, чтобы на перекрестке не было асфальта, хотя иногда очень сильные перекрестки асфальтируют, но при этом они не теряют свою силу. Поэтому сказать, что асфальтированный перекресток не силен, будет неправильно, но желательно, чтобы он не был асфальтирован. Чем старше дороги, чем старше перекрестки, особенно места, где были сражения, где были убийства и прочее, тем сильнее работает сила перекрестков. Есть перекрестки отрицательные, есть перекрестки положительные. Это тоже очень чувствуют колдуны. Малолюдные перекрестки они используют для того, чтобы сделать ритуалы порчи, а многолюдные для того, чтобы откупиться и попросить оттуда денежную силу. Очень эффективна на перекрестке вербальная магия, когда вы читаете на ветер или против ветра заклинания, и они летят прямиком к вашей жертве. Колдуны чаще всего облюбовали и работают с одним перекрестком, потому что там они нарабатывают, собирают свою силу, усиливают себя. Это место на перекрестке, как и их алтарь. Перекресток обладает очень сильной энергетикой. Он может помочь. Это портал. На перекрестке можно откупиться. На перекрестке можно сделать ритуал на деньги. Можно излечиться. На перекрестке можно попросить власть. Можно откупиться от темных сил. На перекрестке можно снять пиковуху из женщины, но на перекрестке можно изгубить человека, навести на него порчу. Вуду на перекрестках оставляют в качестве жертвы спиртное, цветы, деньги или сигареты. На перекрестке можно закопать магический артефакт, например, ведьмину бутылку, если невозможно подбросить ее в дом врага. На перекрестках делают откупи. Мы поворачиваемся через левое плечо, кидаем монеты, потому что именно левая сторона отвечает за деньги, за магию, за славу, за все, а правая сторона отвечает за настоящий мир. Левая сторона отвечает за иллюзорный мир, то есть за мир, который в нашей голове, в других мирах. После того, как вы сделали откуп на перекрестке, нельзя проходить через него в течение 3-9 дней, потому что вы можете хапануть на себя негативную энергию.
Какие же приметы связаны с перекрестком? Если вы делали ритуал и что-то забыли на перекрестке, обязательно нужно вернуться и переделать ритуал. Если там что-то упало, например, монета, ее желательно не подбирать. Когда делаем откуп на перекрестке, поворачиваться нельзя. Как только вы кинули монету и сказали слово «откуп», не оборачивайтесь, иначе вы заберете то, что очень опасно, назад. Не смотритесь, откупаясь назад, иначе снова надо будет откупаться. Даже если у человека что-то случайно упало на перекрестке, не подбирайте, оно уже пронизано энергией бесов, низменных духов, которые работают на колдуна. Эти низменные духи в основном наводят страх, ужас, болезни. Они питаются отрицательной энергией. Если на лесном перекрестке вы увидели даже бриллиант, не берите его. Им откупаются от смерти, также откупаются самыми дорогими вещами. Жадность вас подведет, потому что именно на перекрестке человек откупается такими вещами, чтобы тот, кто хочет взять их, не смог устоять перед соблазном. Например, могут быть 10 тысяч долларов веером. Прямо вот так идете вы, а они лежат. Перешагните через этот соблазн и не берите их, потому что какие люди могли оставить их на этом перекрестке? Какой нормальный человек потеряет это все на перекрестке? Этими долларами, скорее всего, откупаются от смерти. Оставляют на перекрестке монеты, золото, кресты любые, серебро, смартфоны, другие ценные вещи. Если вы их поднимете, вы аккумулируете ту негативную энергию, которая была дана человеком при сбросе. Тем самым хапаете на себя порчу, от которой будет крайне сложно вычиститься. Не нужно нести ничего к себе домой из поднятых предметов на улице. Также существуют такие ритуалы, как переклады, целью которых является переложить в себя негативно красивые, вкусные или привлекательные вещи. Они обычно упаковываются в красивые подарочные пакеты и оставляются в людных местах на перекрестках, например, на остановке или на лавочке. Если вы видите такое, не думайте, что кто-то это забыл. Как только вы возьмете эти предметы в руки, вы окажетесь новым обладателем порчи. Никогда нельзя ходить посредине перекрестка. У вас не будут копиться деньги. У вас в жизни постоянно будут какие-то трудности. И если вы постоянно будете ходить по центру перекрестка, жизнь будет меняться только к худшему и худшему. Вы все время подбираете отрицательную энергию. Лучше идите сбоку перекрестка, но только не посредине. На перекрестке нельзя плеваться. Это плевок в лицо темных сил перекрестка. Это неуважение к темным силам, и оно может обойтись вам дорого. Вы оставляете свою энергию, свой генетический код на перекрестке темным силам. Со временем можете начать болеть. Вы плюете жизненную энергию. Долго не стойте на перекрестке, это опасная зона. Люди очень часто останавливаются на перекрестке, их туда прямо как будто тянет какой-то невидимой силой. А еще никогда не зевайте на перекрестке. Есть такая примета. Говорят, кто зевнет на перекрестке, будет жить чертом. Кто на перекрестке зевает, он набирает на себя отрицательную энергетику и обязательно встретит энергетического вампира в своей жизни, буйного, неадекватного, пьющего человека. Зевая, вы открываете свою энергию темным силам. Если, проходя мимо перекрестка или на перекрестке, вы услышали лай или вой собаки, это к покойнику, значит, кто-то из ваших близких умрет. На перекрестке нельзя есть. Вообще есть такая шутка. На перекрестке не ешь, бесов плодишь. А вообще, если честно, можно забрать энергию темной силы себе. На перекрестке кушать никогда нельзя. На перекрестке нельзя считать деньги. Обрекаешь себя на нищету. Никогда этого не делайте, потому что там портал, огромная энергетика.
Если вы откупаетесь от болезни, идете с перекрестка, ни с кем не разговаривайте. Даже если встретится знакомый человек, не здоровайтесь, делайте вид, что вы не узнаете, просто идите. Скажите потом, что я была занята, якобы копайтесь в своем телефоне. Если вы откупаетесь в темном перекрестке, кто-то может вас позвать, не поворачивайтесь ни в коем случае. Если вы повернетесь на зов на перекрестке, это плохо, это есть смерть. Не обязательно просто и шли через перекресток, вас позвали. Это тоже смерть. Смерть зовет очень ласково. Если кому-то кажется, что смерть зовет страшным голосом, то вы ошибаетесь. Часто бывает такое, что во время откупа на перекрестке к вам подходит животное. Его ни в коем случае прогонять не нужно, потому что животные видят и чувствуют мир по-другому. Это наши проводники. К тому же это знак, что вас услышали, и ритуал идет хорошо. Присутствие рядом с вами, например, ежика или еще хорошим знаком будет, если придет к вам кошка. В этом случае нужно иметь с собой немного корма, чтобы покормить животное. Но есть и знаки, которые говорят, что вам мешают проведение ритуала. Это люди, которые, например, появляются ниоткуда, идущие вблизи вас, любопытно смотрящие, что вы делаете, задающие вопросы. Ваша реакция в таком случае должна быть молчаливое окаменение. Показывать, что вы видите и слышите этих людей, не нужно. Вам нужно закончить начатую работу до конца. Вам нужно максимально быть вежливыми и обязательно вспомогающими, а то не то, что помощи не дождетесь, а по загробку получить можно.